Это костер переносной. Я видел обзоры в ТикТоке, я видел шутки про него, видел серьезные видео. Главное достоинство его, что он переносной и довольно быстрый. То есть вам не нужно долго морочиться, что-то там разжигать, чтобы он горел. Понимаете? То есть я часто видел, как его хвалили, как мне его рекомендовали, и поэтому сейчас покажу вам, как это работает. У нас есть вот эта штука, это сам костер, и его хранилище. Мы делаем простое действие. Может, несколько. И он... Офигеть! В этот раз он потух довольно быстро, но... Знаете, видел, как он может гореть типа 10 секунд, типа 15. Охуеть. То есть он довольно... Так за это время можно стейк приготовить спокойно. Он довольно долгий, да, можно стейк приготовить. Вот. Вау. Но ветер сдул. Блядь. Чё мудила? Я? Когда ты чё, блядь, ветер ебаный сделали. Смотрите, завистники ебаные были. Не вы. Костер нормальный. Он работает полностью автономно. Вам нужно лишь чёркнуть костром об его упаковку. И это инновационное решение, потому что его можно зажечь без спичек, без зажигалок, без всего вот этого, без горелки. Вау. Вау. Вот это... Я руки хочу погреть. Нихуя себе. Не спалила руку. Довольно долго прогорело тут. Мы нашли костер в этом рюкзаке. Он снова горит. Вау. Сейчас мы сделаем ультра костер. Кинь просто в траву горящую. Будет костер. Иди ты нахуй. Ну блин. Можно сделать... А так просто вот, знаете, типа, вот зажег ты, в карман положил, он горит. Понял, да, типа, кстати, он греет руки. достал, это, погрелся, положил в карман, нормальный пацан. Типа, зажженную спичку именно. Да, так работает, кстати. Ну, это вообще по факту не спичка, но она работает как спичка. Понял? Ну, это просто костер такой, с интересной работой, интересными свойствами. Ну, спички они вообще не горят, да? Да, спички не горят. А вот костер сам, он очень долго горит этот. И его стоит покупать, даже когда вам не нужно тепло, к примеру, в пустыне какой-нибудь. Можете прям на песке жарить еду себе. Вам все равно понадобится этот костер, потому что в пустыне может быть очень горячо, и тогда этот огонь будет для вас как охлаждение. Понимаете? Это работает интересно. Это очень интересный метод зажигания. То есть это инновации, это есть только в городе нашем. И мы включали VPN, чтобы купить эти спички, потому что даже наличку не берут. Вот здесь есть надписи, то что то-то, то-то, сё-то, сё-то. Но это суть не меняет, это инновация, это настоящий костер, и он работает, самое главное. Он работает не просто, а качественно. То есть можете зажечь его в любое время, в любой момент, и это будет довольно приятное зрелище. Смотрите еще раз. Можно сделать большой костер, если повезет. Мне, как и видите, не особо везет. О. Сейчас будет большой костер, пацаны. Мальчики и девочки. Ой, костер. Он потух или что? Нет, он горит. Он горит. А, вот она пока горит, вытаскивай спичку и жги об вот эту штуку. Да. Если бы оно горело, то это бы работало именно так. Это можно легко перепутать со спичками, но это ебать костер, охуеть. Это работает действительно круто. Я могу сделать реально большой костер, но я не хочу, поэтому я сделаю просто так. Ебать. Этому костру я ставлю 10 из 10 за его удобность, скорость и остальные все качества. Поэтому покупайте его всегда с запасом. Всем спасибо, всем пока.